Испытываю горячий теплообменник. Доделал внешний контур нехромовый нагрева. Подключил провода. Термопару подсоединил. Между пластин воткнул. У меня есть здесь термометр. С помощью термопары измеряю. Сейчас 149 градусов температура. И ваттметр, который измеряет мощность. Сейчас мощность нагрева около 108 ватт. 10,5 вольт и примерно 10 ампер. Питается от сварочного блока питания, от сварочного аппарата запитал. Вот так, кстати, сейчас пока что выглядит вся моя конструкция, в разобранном состоянии находится. Но скоро она соберется, не без моей помощи. Вот так вот выглядит теплообменный аппарат двигателя в сборе. Как видите, тут посередине регенератор, вот эта вот стопка из сеток. Это горячий теплообменник и холодный теплообменник, который будет охлаждаться водой. А горячий теплообменник, он нагревается электричеством. Здесь нехромовая нить проложена снаружи, и еще нехромовая нить проложена изнутри. Ну и здесь тоже так же водяная рубашка охлаждения, она и снаружи находится, и внутри тоже изнутри охлаждается. Ну и таким образом с двух сторон теплообмен идет, как с внутренней, так и с наружной стороны. Длина регенератора здесь 3 сантиметра. Длина теплообменников 16 миллиметров, то есть 1,6 сантиметров, как горячего, так и холодного. Диаметр тут внешний 120 миллиметров у пластин, а внутренний 70 миллиметров. Внутри, в самом центре, находится кварцевая трубка вот такого вот типа из кварцевого стекла, которая нужна для того, чтобы там не была полость внутри, которая будет поглощать акустическую энергию. Заглушка, в общем, поставил туда, которая набита еще внутри асбестом и затянута вот с помощью таких вот шайб. Вся эта стопка стянута с двух сторон с помощью болтов. Буду встраивать ее в корпус. Здесь будет теплоизоляция вокруг горячего теплообменника. И вокруг регенератора тоже будет теплоизоляция, чтобы корпус не контактировал с горячей частью и тепловая энергия не рассеивалась. Я проектировал горячий теплообменник под мощность нагрева тепловую 1 киловатт. Уже удавалось на нем 600 ватт получить нагрева, нагреть, такую вот мощность подводить к нему. Посмотрим, удастся ли его все-таки разогнать до 1 киловатта. Если получится, то таким образом таких всего же 4 теплообменника. И значит будет мощность тепловая двигателя 4 киловатт в сумме, 4 киловатта. Теплообменный аппарат вставляется внутрь корпуса, который будет выдерживать давление 15 атмосфер. Горячая часть, горячая зона. Вокруг оборачивается теплоизоляцией из асбеста, чтобы предотвратить тепловые паразитные утечки тепла. Сзади, за холодным теплообменником, находится заглушка деревянная. Это просто обычная заглушка, которая заполняет собой полость в резонаторе. Как выглядит эта деревянная заглушка? Вот здесь будет холодный теплообменник располагаться, вот выемка пазух под него, а это ход уже на резонатор, и вот это отверстие будет с резонатором соединяться. Заглушки сделаны из дуба на токарном станке, выточены. И напоследок кадры свободно-поршневого двигателя Стирлинга компании Microgen.